По словам клиента, всего лишь легкий перегрев. Вот можете наблюдать, уже сняли 1/10 миллиметра. Такой большой прогиб. По окончанию работы я вам скажу, какая была деформация. Вот готовый результат. Сколько общее? 0,3 пришлось снять, чтобы выровнять эту головку. Так что не бывает легких перегревов. Если дефект есть, то он есть.